Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Сегодня я прочитаю для вас мое старое стихотворение о любви, написанное в 2009 году. Оно называется «Ясноглазая и сладкая любимая». Каждое слово поет в нем. Ясноглазая и сладкая, любимая, неразгаданное это существо, чувство райское во мне, неповторимое, возникает словно волшебство. Я его, как птицу, приглашаю посидеть немного на руке, и не знаю, Боже мой, не знаю, что отдать, и мучаюсь в тоске. Столько света и тепла от сердца в этих милых, любящих глазах. Где же наша потайная дверца, а за ней объятия в слезах?